Всем привет! По многочисленным просьбам снимаю мастер-класс, как я обтягиваю шар бархатом. Пару лет назад я увидела такие шары в интернете и захотела их сделать. Начала искать какую-либо информацию, ничего не нашла, только платные курсы, платные мастер-классы. Все было настолько закрыто, как будто это какая-то тайна. Не знаю, почему так. И я решила попробовать сделать такой шар для начала без покупки каких-либо курсов. Помучилась я где-то 3 суток, но у меня получилось. И я очень осталась довольна результатом. Было очень радостно, когда шар вышел идеально ровным и бархат лег без складок. И вот теперь хочу поделиться с вами своим методом обтяжки шара. Ничего трудного в этом нет. И нужно только всего лишь пару инструментов. Обтяжку я буду делать на примере шара диаметром 8 сантиметров и обтягивать шар белым мраморным бархатом. В качестве шаблона я использую круг из картона диаметром 14 сантиметров. Еще понадобятся ножницы, обязательно острые, маленькая отвертка с приплюснутым концом и маркер черного цвета. Для обтяжки одного шара нам потребуется 2 круга из бархата. Обрисовываем наш шаблон по бархату и затем вырезаем. Получилось 2 заготовки из бархата диаметром 14 сантиметров. Этот размер заготовок подходит для обтяжки шара диаметром 8 сантиметров. Чтобы процесс обтяжки был более легким и у вас все получилось, я расскажу вам самые главные нюансы, которые вам в этом помогут. Для обтяжки шаров я использую вот такую отвертку. Мне так удобно. Вы же можете попробовать использовать какой-либо другой инструмент. Сначала обтягиваем одну половину шара, затем вторую. Накладываем бархат сверху на середину шара. Затем с помощью отвертки фиксируем бархат. При этом бархату мы не даем съехать, фиксируя его рукой. Зафиксировали с одной стороны бархат, теперь фиксируем бархат с противоположной стороны. Точно так же не отпуская руку. Когда зафиксированы 2 противоположные стороны, мы переходим к оставшимся краям. Точно так же запихиваем бархат в наш шар и не отпускаем руку. Все делайте аккуратно, не спешите, бархат хорошо тянется, поэтому фиксируйте руку крепко. Когда бархат будет полностью зафиксирован по всем краям, на некоторых краях еще будут складки, их нужно разровнять. Для этого нужно отверткой подвигать бархат, где складка, в обратную сторону. Затем появится свободный бархат, и мы его снова с помощью отвертки фиксируем в шар. Точно таким же способом фиксируется бархат на второй стороне шара. Когда уже шар будет обтянут с 2 сторон бархатом, снова появятся маленькие складочки. Их легко убрать. Точно так же вы фиксируете рукой середину шара и отверткой аккуратно прячете этот бархат вовнутрь. Надеюсь, я объяснила все понятно, но если же у вас будут какие-либо вопросы, пишите, я с удовольствием на них отвечу. И чтобы видео не было таким затянутым, я его ускорю. Приятного просмотра! Ну что, одна сторона шара готова. Как видите, ничего сложного в этом нет. Обтянуть весь шар диаметром 8 сантиметров занимает по времени где-то 5 минут.
Вот шары обтянут полностью бархатом. И как видите, и с этой, и с той стороны появились еще складки. Их нужно обязательно разровнять. Точно таким же способом оттягиваем складку в обратную сторону, а если точнее на себя, и дальше бархат прячем вовнутрь. И вот у вас получился красиво обтянутый бархатом шар. И что же делать дальше? Нужно спрятать этот некрасивый шов. Для этого я использую тесьму шириной 5 мм в различной цветовой гамме. Золото либо серебро, в зависимости от декора, который я буду делать на шаре. Тесьму я почти всегда закрываю более красивой фурнитурой, например, цепью со стразами, либо же декоративной лентой со стразами. Все зависит от того, как я буду декорировать весь шар в целом. И еще один важный момент. Для фиксации тесьмы я использую горячий клей. Очень рада была поделиться с вами этой информацией. Я надеюсь, что она вам поможет. И объяснила я все понятно. Если же у вас остались какие-либо еще вопросы, или вы хотите увидеть видеообзор на какую-то другую тему, пишите, я с удовольствием отвечу. Спасибо вам большое за просмотр. Всем пока!